Дорогие друзья, здравствуйте! Рад вас приветствовать в прямом эфире. Меня зовут Бузунов Роман Вячеславович. Я президент Российского общества сомнологов, профессор, доктор медицинских наук, и я уже больше 25 лет занимаюсь диагностикой и лечением расстройств сна, и расстройств дыхания во сне. Я рад вас приветствовать. Кстати, сразу уже пригласим Людмилу Лешину. Так, сейчас, секундочку. Войти в сегодняшний герой, как это сейчас модно выражаться в телевизионных передачах. Ждем присоединения Людмилы Лешиной. Она прекрасно. Здравствуйте. Да, видна. Да, на фоне... я вас приветствую. Ну, я на фоне каких-нибудь своих там, да. Да, регалий. А я так как уже из дома, то получается, что на фоне детских аппликаций. Ну, слушайте, это же основное предназначение женщины какое? Не работа же все-таки. Да. Мы сегодня, как спрашивают как раз о том же, так вы начали болтать, мило, давайте мы озвучим эфир. У нас называется «Лечение храпа и апноэ сна». Взгляд сомнолога и оториноларинголога, ну или лор-врача. И сегодня мы пообсуждаем наши подходы к лечению храпа и апноэ сна. Ну, я уже себя представил, но ничего, что я у вас без отчества так, Людмила, да? Зачем, действительно, притворяться можно, да, на «вы», можно, в принципе, может быть, и уже и на «ты», и можно я немножко ваш регламент, наверное, разрушу. Вот вчера был День учителя, и когда я записывала сегодня сторис, я говорила о том, что мой преподаватель Роман Вячеславович, но я хочу сказать, что вы именно учитель, и учитель с большой буквы для очень большой плеяды и молодых, и уже среднего возраста докторов, которые вот для себя не то чтобы открыли этот ящик Пандоры, они распутали вот этот волшебный клубочек апноэ. Знаете, как потянул за ниточку, клубочек ввел в сказочную страну апноэ. И вот так и получается, что я начала заниматься храпом, а теперь занимаюсь уже и апноэ, и СИПАП-терапией, и иногда являюсь таким распределительным пунктом, наверное, то есть куда кого направить вот, с проблемами сна. То есть и все это благодаря действительно встрече с вами. Поздравляю с праздником. Как приятно, как приятно. Я скажу, ну, тоже если немножко отвлечься, когда я поступал еще в военно-медицинскую академию, я туда просто поехал потренироваться. То есть я не специально хотел там учиться в военно-медицинской академии, там просто экзамены были на месяц раньше. Ну и я писал ММПИ-тест. ММПИ-тест – это тест профпригодности. И у меня самый высокий плюс был в педагогической деятельности научная работа, а самый большой минус – административная работа и бухгалтерия. Но, к сожалению, сейчас, увы, приходится значительную часть времени тратить на какую-то административную работу, бухгалтерию, маркетинг. Но учить я люблю. Это у меня вот хобби такое, если можно сказать, учить людей. И это видно, и поэтому хочется, да, учиться снова и снова. Ну, надеюсь, эти времена пройдут, потому что наука, она тянет за собой, это правда. Если можно, вы тогда представьтесь, пожалуйста, ну и тем, кто у нас присоединился, и те, кто будет смотреть записи, вы кто, откуда и чем занимаетесь. А потом я уже начну вас учить вопросам. Да, я Лешина Людмила Сергеевна из города Ростова-на-Дону. Я заведую направлением лечения нарушения дыхания во сне. Ну, то есть это лечение храпа и апноэ непосредственно в частном медицинском центре. Я защитила диссертацию, кандидат медицинских наук, именно по тематике храпа и апноэ сна, ну, если быть точной, легкой степени. И, в принципе, я реализую в своем центре различные направления лечения храпа. Я иногда говорю о том, что это целый ассортимент всех разрешенных и лицензированных в Российской Федерации способов. И называю иногда себя человек-оркестр, потому что, в принципе, могу многое. Мы, наверное, об этом поговорим. Ну, я от себя добавлю, что почему я, собственно, вас пригласил в эфир. Ну, наверное, в этом смысле даже вы превзошли меня. Потому что я не настолько человек-оркестр. Увы, я ничего не отрезаю, в отличие от вас. Ну, если по показаниям, конечно, да. То есть в этом смысле вы фактически обладаете всем спектром, практически всем спектром возможных подходов к лечению храпа апноэ, а я все больше занимаюсь, ну, не хирургическими методами, да, которые
тоже имеют место быть, но вот этой части хирургии я сотрудничаю с какими-то лорами адекватными, ну, с которыми, я считаю, мнению которых я доверяю. Ну, и давайте мы, ну, так, я там писал где-то, и вы даже у себя писали, что нельзя оперировать, лечить. Давайте мы, может быть, в рамках нашего эфира попробуем людям донести, вот, что им для начала делать. То есть не сразу же бежать отрезать язычок. Вот давайте, человек храпит. Вот просто на вашем конкретном примере. Вот что он должен делать, если он хочет найти в Ростове-на-Дону специалиста и как-то полечиться? Вы знаете, в первую очередь этому человеку нужно прийти. Мои друзья и подписчики готовили тоже вопросы к нашему эфиру, и один из вопросов был, как привести, если я не ошибаюсь, супруга, если он храпит, к врачу. И это не обязательно касается только мужчин, это может касаться и женщин. То есть вот это слово «прийти», оно достаточно сложное. К счастью, на нынешний момент, по сравнению с тем моментом, когда я начинала заниматься в направлении медицины храпа, около, наверное, уже 12 лет назад это случилось. Да, я понимаю, что по сравнению с другими, может быть, моим собеседникам это не так долго, но тем не менее. Так вот тогда информации, которую можно было получить, было очень мало, то есть безумно маленькое количество. Сейчас мы вот на расстоянии щелчка мышки, понимаете, на расстоянии, наверное, вытянутой руки от любой информации. Ты гуглишь храп, ты гуглишь задыхаюсь во сне, остановки дыхания, и ты, в принципе, получаешь уже достаточно большое, ну пусть даже и рекламное какое-то количество информации, ты уже можешь понимать, на что обратить внимание. То есть на вот таких, ну, условно говоря, храпунов уже работает ресурс интернета. То есть можно почитать об этом. А уже после того, как ты проникся и, может быть, понял какую-то опасность для своего здоровья в этом плане, тут уже дело прийти. Я должна ответить вот на этот вопрос. Я хочу сказать, что очень разными способами пользуются партнеры по сну, ведь человек сам себя не слышит, когда он спит. И начинаются записи его на диктофон. Вот, да, это один из способов, который я предлагаю. Взять смартфончик и записать. А главное, потом, когда человек заснул, включить и рядышком с ушком положить. Вот, понимаете, до этой уловки я еще не дошла. То есть я как более угрожающий левел, такой этап, это следующий этап, это записать его на видео. То есть в идеале, если человек еще с остановками дыхания меняется цвет губ, да, или, ну, какие-то такие неприятные перевороты тела в это время могут происходить. Когда все это видишь, а не только слышишь. Слышишь это, вот люди визуалы, вы же знаете, да, на аудиосигналы мы ориентируемся, кто-то на зрительные, в основном мы визуалы. И когда мы это видим, это выглядит страшно. После этого сразу хочется прийти. И вот таким образом, наверное, все-таки первый шаг – это почитать или узнать, а следующий шаг – это прийти. Потому что у нас сконцентрировано достаточно большое уже количество данных, у нас существует библиотека сна. Я говорила об этом. И мы с удовольствием даем какую-то литературу своим пациентам, если им не хватает информации. Но проще всего об этом поговорить. И даже в телефонном режиме любую консультативную помощь наши сотрудники, ну, скажем так, первичную, да, то есть почему, зачем, как идет консультация и так далее, все это оказывается. А следующий вопрос. Вот человек почитал огромное количество информации в интернете и прежде всего нашел объявление типа «приходите к нам, за один сеанс, сейчас быстро вам все безболезненно, бескровно устраним, и все прекрасно». Вот в основном как раз лоры это и пишут. Вот вам, так сказать, шпилька в ваш огород. Что вы по этому поводу скажете? Знаете, я по этому поводу скажу, что сама не без крови на руках, но абсолютно не по той причине, что вот это какая-то такая мафиозная сеть лоров, вы попытались нас так представить. Вот. Нет, не получится. Дело в том, что
до момента моего знакомства с общемировой практикой установки диагноза, а это было в нашем городе, допустим, 2007 год, 2008 год, не так давно, между прочим. Каким образом пользовались мы? То есть тогда уже, когда я занималась диссертационной работой, я понимала, что какая-то диагностика необходима. Но какая, то есть такого, как я уже сказала, доступа к информации не было. И мы записывали на диктофон этот храп, то есть мы как бы мерили децибелами, условно говоря, если можно так выразиться. И действительно тогда не от злости, а от того, что не было методов диагностики должного уровня в нашем городе, мы действительно отрезали язычки. То есть человек приходил с храпом, мы отрезали ему язычок. И вот самое странное, что часть благодарила, была довольна, целовала руки, спасибо вам, писали супруги, а часть приходила обратно. И мы чувствовали себя, мягко сказать, некомфортно. Вот так. И именно в связи с этим, когда я начала распутывать эту ниточку, я внезапно обнаружила, что диагностика-то она строится на стандартах, которые очень давно уже определены, и определены не нами. И я была поражена, насколько, Ростов, в принципе, не самый провинциальный город в России, это столица Южного федерального округа, но на тот момент отставание от многих зарубежных стран было огромным. Вот так. Я скажу, что уж Москва как впереди планеты всей была. Сейчас, кстати, меньше немножко, но буквально лет еще 7-8 назад у нас было больше 70 центров в Москве, которые рекламировались и которые говорили ровно то же самое. Приходите к нам, мы быстренько отрежем вам язычок, и все будет супер класс. Да, причем, увы, а по всей мировой статистике, если мы просто подрезаем язычок и лазером что-то обрабатываем, даже не удаляем миндалины, допустим, потому что амбулаторно это сделать нельзя, а большинство центров это просто амбулаторные лор-центры, да, то помочь мы можем где-то 15-30% пациентам. То есть так чтобы просто совсем ситуацию полностью. Какая-то еще процент улучшим. Но половине где-то, приблизительно как вы и рассказывали, половине поможем, половине не поможем. Да? И, наверное, не без наших усилий количество этих центров все-таки сократилось. Сейчас не так много центров, которые просто говорят, чуть ли не так по телефону звонишь, и говорят, да, приходите, сейчас отрежем язычок, и все будет хорошо. Все-таки люди приходят к пониманию того, что нужно обследовать. А тогда следующий вопрос. Да. А зачем? Я бы еще хотела прокомментировать, что, может быть, сократилось количество людей, которые считали, что да, отрезание язычка им поможет. То есть реклама рекламой, но люди сейчас, я считаю, что мои лично пациенты, спасибо интернету, наверное, в чем-то, многократно поумнели. То есть мне задают очень грамотные вопросы, меня спрашивают такие тонкости, на которые мне легче ответить, когда приходит уже подготовленный человек, естественно. И поэтому, да, за язычком уже не идут. Согласна. Не идут, да? А тогда следующий вопрос. Опять же, как человеку, который занимается, с одной стороны, оперирующий лор, с другой стороны, сомнолог, назовем, который обследует, лечит СИПАПом и так далее. А вам-то зачем нужно обследование? Дело в том, что я придерживаюсь мысли, что эти репутационные, наверное, моменты, то есть образ врача, это очень важно. Это гораздо важнее, чем какая-то, какой-то кратковременный успех, если можно это так назвать. И именно те эпизоды, те кейсы, когда люди возвращались еще в начале 2000-х с абсолютным таким фиаско в плане нашей хирургии, это очень неприятно смотреть человеку в глаза, когда ты ничем в итоге ему не помог. И, конечно, этого хочется максимально избежать. И чтобы этого избежать, ты должен хорошо понимать, что ты обещаешь, какой результат, какая будет эффективность, что будет на выходе того или иного лечения. То есть я это называю выбрать вектор лечения. То есть я это объясняю на первой консультации. Когда вы пришли и сказали, я хочу то-то, а мы должны вам ответить на вопрос, ваша идея, я хочу это, каким путем мы ее достигнем? То есть я хочу избавиться от храпа.
Если у вас просто неосложненный храп, мы ее действительно легко достигнем хирургией. Прямая, да, зависимость, прямая линия. А если мы говорим о том, что я хочу избавиться от храпа, а мы находим остановки дыхания, гипоксию, ожирение, метаболический синдром и так далее, то такого ответа не будет. Эта дорога будет выглядеть по-другому, чем в первом случае. Вот моя задача, когда я говорила о этом распределительном иногда пункте, объяснить человеку в деталях, от чего зависит что и к какому результату он придет, какими действиями. Вот так. Супер. Я, кстати, хочу напомнить, сказать как-то одну историю, которую рассказал Владимир Кривицкий. Такой вот мой коллега, он в Израиле сомнологом много лет работает, он у нас здесь бизнесом занимается, а там он сомнолог, да? И он тоже фактически занимался амбулаторными проверками, и в основном заказывали, кстати, лор-врачи. Почему? Ну, не помню, то ли 15 лет назад, то ли что-то около того, возник один прецедент. То есть пациент пришел к доктору, пожаловался на храп. Доктор говорит, сейчас мы прооперируем, все будет хорошо. Прооперировали, лучше не стало. А пациент, а там все любят судиться, это вот с хлебом не корми, какого говорит, дай в суд сходить, да? Пациент обращается в суд, делают контрольную полисомнографию, ну, как судебная уже судебно-медицинская экспертиза, и видят у него тяжелую степень апноэ сна. А хирург, не обследовав человека перед операцией, просто написал в истории болезни храп. То есть формально в истории болезни перед операцией просто храп, хотя, скорее всего, конечно, там была тяжелая степень и до того, да? А после операции формально тяжелая степень апноэ сна. Вот это вот, значит, клиника попала на там много, там, 100-тысячный в долларах иск, врач остался там без лицензии или что-то в этом роде, и с тех пор, а у них прецедентное право, и с тех пор все практически оперирующие лоры в Израиле начали делать до и после, да, чтобы оценить ситуацию и, по крайней мере, если нет эффекта или есть эффект, то показать человеку, что да, вот, по крайней мере, хуже не стало точно. И, кстати, в этом смысле я думаю, что, наверное, вам само исследование и в этом смысле помогает. Вот, например, пришел человек, вы сделали исходное обследование, полечили, а почему говорит, пришел и говорит, как-то не очень помогло. А я объясню, как бывает, чтобы вы потом пояснили, да, что кто жалуется сосед на храп, да, как правило. И потом после операции этот же сосед, а если у соседа бессонница, любое маленькое всхрюкивание человека разбудит, и сколько бы ни было храпа, все равно он спать не будет. В 10 раз уменьши представленность храпа, а он спать не будет. Вот это вам тоже помогает? Вы знаете, мне это очень помогает. Я могу вспомнить просто в последний свой месяц работы несколько подобных случаев. Еще более того, немножко расширю эту тему. Мы сейчас от респираторного монитора, наверное, чуть еще углубимся в ПАД-технологии, то есть вот это, если можно. Да? Но мы время пока да. Ситуация в том, что обязательно мы делаем исследования до, мы делаем исследования после, в среднем от 2,5 до 4 месяцев после хирургии, если мы говорим о хирургии, да? Потому что если это терапия, то это уже совсем другая история. И дело в том, что кроме того, что я замеряю исходные параметры и, грубо говоря, вообще я объясняю это пациентам, мы контролируем сами себя. То есть понятно, что пациент может сказать, я стал меньше храпеть, я лучше сплю. Кто-то, может быть, и не придет. Я просто объясняю, что это нужно. В наших, допустим, реалиях мы реализуем такой вариант, когда наше повторное контрольное обследование стоит в разы дешевле, чем первичное. И это, в принципе, справедливо. То есть таким образом мы стимулируем, может быть, если можно так выразиться, пациентов на вот этот контроль. И таким образом мы четко можем понимать, какой эффективности, какой результативности мы достигаем. Потому что вообще, если говорить вот так условно, вот эта вилка эффективности хирургии, она в международных исследованиях показана. Это, конечно, зависит от степени, допустим, тяжести апноэ и так далее. Но если брать только неосложненный храп и легкую степень апноэ, вилка может быть очень широкой, от 30 до 70% эффективности. И очень любят пациенты такой прекрасный вопрос. Извините, когда я пропала, но это... Да. Алло. Прервалась. Да. Вопрос. Какой вопрос? Пациенты любят вопрос.
Самое интересное, что вы мне гарантируете, какие гарантии вы мне даете? И я всегда говорю, что мы стремимся к максимальной эффективности, но когда я сейчас озвучила эту вилку, мы слышим, что это на 70%, допустим, если говорить о неосложненном храпе, на 70% мы снизим представленность храпа. На самом деле это прекрасный вариант, я должна сказать, чтобы это не удручало. То есть если мы имеем, допустим, представленность храпа 25 за ночь, да, эпизодов, 20, 30, и потом мы имеем на выходе 4% храпа, это прекрасный результат. И когда мне говорят о том, что, ой, целых 4%, что же мне делать, как же мне быть, это я хотела 0, я говорю о том, что 0 храпа даже у меня, может быть, не всегда будет. То есть если я схожу где-то... Да у любого человека практически, да. Ну, то есть я могу привести массу ситуаций, я уже говорила в своих сторис, в своих постах, когда храп может быть у любого здорового человека. И то есть вот эти 4%, они, оставаясь, беспокоя, да, партнера по сну, они беспокоят и меня, потому что человек с этим все равно возвращается. Тогда мы можем предложить независимую технологию, что самое интересное. Вот именно так я сейчас использую ПАД. То есть вот ПАД-технология... ПАД это просто еще один. Я просто поясню, что такое ПАД. Это еще одна разновидность прибора, когда на пальчике одевается датчик, который смотрит, и по нему оценивается апноэ и гипопноэ. И, кстати, структура сна и сатурация. А еще датчик стоит на груди, который оценивает дыхание и храп. И представленность храпа. Ну, а как раз, когда мы говорим о представленности храпа, важно, чтобы этот датчик фиксировал. Да, и в этом смысле тут, да, это можно контролировать ситуацию очень хорошо. И вот эту ситуацию я еще и контролирую с такой стороны, что у нас, допустим, в нашем городе проводит это исследование ПАД независимый центр. То есть данные отправляются в Москву врачам на расшифровку, а я уже получаю, скажем так, контрольный такой вариант. И они совпадают, вот в чем дело. И плюс ПАД-технология, она еще и позволяет посмотреть, что это именно во сне происходит. То есть да, это не просто... от времени сна именно, от истинного времени сна. Да, и это как бы такой, знаете, уже большой валун вот на эти весы эффективности. То есть если, допустим, наше до-после кому-то еще, может, сомнения какие-то остались, то мало ли вы там что-то подписали. К сожалению, жизнь сейчас такая, несмотря на то, что я прямо перед пациентом сажусь и провожу хотя бы такой предварительный, да, автоматический анализ данных, а потом уже можно это все шифровать долго и более красиво, но тем не менее предварительный готов действительно прямо при пациенте. Если мы говорим о портативных исследованиях, о мониторинге респираторном, кардиореспираторном, а именно их я использую. То есть полисомнография, это я могу при массе дополнительных таких коморбидных, да, заболеваниях, то есть можно, конечно, отправлять, смотреть, но тем не менее, все-таки я бы сказала, что уже по потоку ко мне в основном приходят пациенты четко с намерением. Или это хирургия, или это действительно апноэ сна с СИПАП-терапией. Вот. Ну, я, кстати, тоже еще одну историю расскажу. Это я как-то рассказывал, известный достаточно лор-хирург, боже мой, склероз к вечеру наступает. Ну, не суть дела, из Германии. Лор-хирург рассказывал, как они начали еще в 70-х годах оперировать храп. И видели, в общем, очень неплохую эффективность, потому что оценивали по анкетным данным. И по чуть ли не 90% эффекта достигалось. Но потом, когда начали делать объективные исследования до и после, оказалось где-то вот так вот 50-50. Они даже потом ретроспективно оценили. А что оказалось, они даже специально там вызывали людей, потому что кто заполняет анкеты? Заполняет анкета, ну, фактически так супруга или там супруг человека, который оперировался. А потом, говорит, мы специальные такие, вот специальные интервью провели, что выяснили. Ну, представьте себе, человек, жена жалуется, что муж храпит. Говорит, ты, скотина, храпишь, а вот тут центр, который быстро, безболезненно, там, быстро устранит тебе храп. Она его туда послала. Он идет туда, а я вам скажу, что если вот говорят, что безболезненно не бывает, и, наверное, вы это подтвердите, что это весьма себе болит. Я читаю целую лекцию перед операцией, что вам предстоит. Она такая развернутая, на 10 минут. Вот. Да, человек потом неделю-две болит, у него все это, ну, наконец, в конце концов, заживает, и он мучается какое-то время. Он спрашивает, ну, милая, я стал меньше храпеть?
А он не стал реально меньше храпеть. Но она ему что скажет? А ты, скотина, как храпел, так и храпишь, да? Она сказать, да нет, милый, как-то, конечно, получше все стало. Ну да, Вот знаете, так. как за свои деньги, за свои мучения ты еще и не стал храпеть, не перестал. Я представляю. Да, Да, то есть на вот самом тут вот деле, такая это важность объективного метода. Поэтому, да. наверное, первый вывод, вот когда вы почитали в интернете, это я к людям, которые нас смотрят, почитали в Мгм. интернете, создали свое мнение. Если вы пошли к врачу, и он вам просто сказал сразу садитесь в кресло, я вам что-то буду отрезать, вот по-хорошему развернитесь и пойдите куда-нибудь в другое место. Увы, сейчас без объективизации картины невозможно более-менее спрогнозировать эффективность вмешательства. Объясню. Вот я даже прямо так люблю пациентам пояснять. Вот у нас глотка, просвет глотки, да, вот у нас небный язычок. Вот он бьется. Вот если дыхательные пути открыты, я, конечно, немножко утрирую, но все-таки, да, мы его подрезали, он перестал биться, и феномен храпа мы устраним. А если у нас падение самих дыхательных путей, да, причем это несколько сотен раз за ночь, с такими громкими после этого всхрапывания, открываются дыхательные пути. Отрезали мы язычок, не отрезали мы язычок, мы никак не повлияем на апноэ сна, особенно у пациента с ожирением. И в этом смысле чрезвычайно важно отсечь, ну так, если можно выразиться, средний тяжелый синдром обструктивного апноэ сна у пациентов с ожирением, у которых многоуровневое спадение дыхательных путей. И в этом смысле, что бы мы там на уровне Ньютона не сделали, мы, увы, не устраним ситуацию. И, ну, есть, конечно, кстати, вот такой вопрос. Представляете, вы приходите, а пациент говорит, не хочу обследоваться, давайте сразу отрежем. Прекрасно. Я, знаете, как это называю? Мне позволяет, наверное, структура частной медицины, да, любой каприз за ваши деньги, но без членовредительства, без инвалидизации. Вот это самое главное. То есть здесь, наверное, можно подходить к вопросу, как пластические хирурги иногда подходят. Ну, естественно, с каким-то учетом реалий и психического состояния пациента. Но можно. Пациент пишет расписку о том, что он отказывается от диагностического исследования. В принципе, я на словах объясняю пациенту, что тем самым он себе подписывает не смертный, но приговор. ТЕ. Вот эта расписка означает, что мы вам ничего не обещаем. Вот абсолютно так. Хочет человек, допустим, подрезать язычок, он подписывает второй документ после этого, в котором перечислены все возможные побочные действия, какие-то неприятности. Конечно, как всегда во всех медицинских, да, хирургических вмешательствах, конечный пункт – это там летальность и так далее. То есть такое все угрожающее. И я очень люблю на примерах, да, как-то что-то объяснять. Я тоже хорошо помню случай, наверное, около 4-летней уже давности, когда при тяжелой степени апноэ, несмотря на рекомендацию инициации, то есть пробы, да, на русском, СИПАП-терапии, мужчина сказал, нет, я уверен, что это язычок, мне абсолютно не нужны ваши вот эти какие-то повороты неожиданные для меня, да. Хочу отрезать, и вообще вы со своим аппаратом, там, какими-то пасами волшебными людей лечите. Вот язычок, вы хирург, отрезайте. Подписал и вернулся где-то месяца через 3 с женой после того, как они съездили в санаторий и громко голосил. Вот. Просто показала бумаги, то есть показала очень неприятно. Поэтому, вот знаете как, я считаю, что это та река, в которую лучше, наверное, не входить, чтобы врачу все равно вот избегать вот этих каких-то неприятных ситуаций. Хотя здесь мы понимаем, что все мы объясняли, все мы рассказали, человек пошел на поводу своих мыслей, своих фантазий, но для того, чтобы это избегать, сейчас я уже на входе стараюсь с такими пациентами просто дальше не иметь дела. Даже со всякими расписками и так далее. Ну, вот я скажу, я на самом деле слежу, подсматриваю за вашей работой и за вашими ресурсами, и, наверное, вы одна из самых таких адекватных в этом смысле лоров. И, ну, наверное, это как раз, слава богу, потому что вы понимаете и противоположную сторону. То есть я имею в виду возможность лечения там, тяжелых степеней СИПАП-аппаратом, ну, специальным дыхательным аппаратом. Потому что если клиника монометода, ну, пусть представьте себе, сидит лор-хирург, да, и он зарабатывает на том, что отрезает язычок.
И если он его не отрезал, значит, и послал пациента к кому-нибудь другому, значит, он, извините, потерял деньги, все руководство на него сильно обижено, он сам тоже на себя обижен, и понятно, что он будет отрезать всем подряд. Да? Вот вопрос, соответственно, что вы в этом смысле гораздо более адекватно подходите. И как удается тогда все-таки, или удается ли пациента переубедить, что да, он пришел отрезать язычок вам, как хирург, а вы говорите, нет, давайте вот там будете спать с СИПАП-аппаратом. Вы знаете, здесь, во-первых, все время мы начинаем прорываться через вопрос менталитета, да, то есть если говорить о нашем регионе, он такой довольно-таки южный, и любому горячему товарищу с Кавказа ему легче перенести какую-то кратковременную, наверное, боль, чем мы говорим о длительном лечении со специальным аппаратом, который еще и достаточно для нашей страны пока еще, хотя, слава богу, ситуация меняется, но немножко странно выглядит. То есть вот этот менталитет я до сих пор преодолеваю. Я помню первых 2 человек, которым я инициировала СИПАП-терапию, и я была крайне поражена факту того, что вот второй мужчина, полностью пройдя титрацию давлений, пробную, да, арендуя аппарат, все было идеально подобрано, ему все помогало. Далее он получил аппарат для индивидуального использования, но он в нем не спал. И мне через полгода позвонила... Нет, моя медсестра, мы держим на контроле же СИПАП-терапию, она позвонила через 4 месяца, я неправильно сказала, и спросила, как ваши дела? А супруг сказал, он не спит в аппарате. Я была поражена, потому что для меня, ну, на тот момент я думала, так, минуточку, а зачем все это было? То есть зачем мы вообще все это начинали? И мне было очень жалко даже вот просто усилий, времени, усилий, слов, которые были произведены. Понятно, что в центре у нас коммерческая медицина, понятно, что все это время было оплачено пациентам, но я этого просто не могу до сих пор понять, как врач, как это может быть. Поэтому, когда мы говорим о СИПАП-терапии, вот это переубеждение, это только объяснять. Это вот трата индивидуального времени, объяснение опасности, причем слово не запугивание, потому что если мы просто запугаем, ну, допустим, мы на какой-то короткий момент, да, получим результат на 3 дня, и потом также получим этот аппарат на полочке, который будет стоять всю жизнь у пациента. А это объяснение реальности того, что может наступить, если СИПАП-терапия не будет. И еще важно здесь говорить о усугублении проблемы апноэ. Вот вы вот на примере вот этой своей дыхательной трубки вы объяснили, что после хирургии тяжелые степени, наоборот, могут стать еще более тяжелыми. За счет того, что при удалении язычка, допустим, у нас, особенно с удалением мышц, да, мышечной части, у нас компенсаторно обвисает мягкое небо, которое, мышцы его тоже обвисают, и обструкция просто увеличится. А если мы будем говорить о боковой, ну, я, наверное, в детали уже вдаюсь, но после, допустим, подрезания задних небных дужек мы можем получить боковую обструкцию глотки, и это тоже будет усугублять апноэ. Поэтому все вот эти моменты, они очень индивидуальны, и я рисую рисунки. На своей каждой консультации я рисую рисунки, как пластические хирурги. У меня есть специальный макет, вот когда вы показывали на пальцах, я подумала, что надо на День учителя вам его выслать и подарить. Которые показывают глотку, небо, нос, как все это происходит. И действительно на нем достаточно удобно объяснять, что идет зачем и что будет, если мы подрежем тут, а что будет, если мы вот здесь что-то приравняем. И получается, что вот эти объяснения, ну, в основном у адекватных пациентов, а большое спасибо, ко мне как-то в последнее время приходят именно такие, начитанные, насмотренные, в хорошем смысле. И обычно они понимают, что то, что они себе нарисовали в голове, для них может быть неэффективным. Вот так. Ну, это вот, к сожалению, у меня может быть своя профессиональная деформация, потому что ко мне-то как раз приходят пациенты, ну, как в экспертный центр, уже с последствиями. Да. И я скажу, это же, ну, такие случаи с фарингостенозой. Ну, даже как вот такой случай в практике несколько, наверное, может быть, лет назад, когда один достаточно большой начальник, причем связанный с медициной, обследую я его и вижу индекс 60 апноэ сна.
причем половина апноэ, половина гипопноэ, но все равно 60 это дважды тяжелая степень. Да, каждую минуту. У него ожирение еще. Но он говорит, да, что, вот это с этим аппаратом, я должен проконсультироваться у своих корешей в военно-медицинской академии в Питере. Ну, понятно, Питер рулит. Значит, и исчезает на год. Через год звонят опять там его помощники, говорят, что-то надо доделать. Обследуем. 90 полных остановок дыхания в час. Конкретный фарингостеноз. А ему лазером еще обработали эти дыхательные пути, то есть возникла ретракция ткани, рубцевание, и так узкая глотка была, она стала еще банально уже. И вот тут он уже благополучно продолжил спать с СИПАПом. Вы знаете, насчет Питера, это не насчет города, я думаю, у нас достаточное количество, может быть, слушателей из Санкт-Петербурга, прекрасный город, но вот что-то этот лазер преследует Санкт-Петербург, потому что оттуда я получала ряд пациентов с осложнениями, краткими послеоперационными осложнениями, которые приезжали ко мне после хирургии и умоляли дать СИПАП на время в аренду. Так самое интересное, вы понимаете, что у них до хирургии как раз действительно был неосложненный храп. Они были обследованы в Санкт-Петербурге, но сама манипуляция была произведена таким образом, что мы получали такой мощный послеоперационный отек, что им было нечем дышать. И, допустим, кстати, да. препараты, да. Вот вы знаете, ну, конечно, вы знаете, но наши слушатели, может быть, не знают, что СИПАП-терапия, она иногда назначается до хирургического лечения и после хирургического лечения для того, чтобы как раз предотвратить дыхательные нарушения в краткий послеоперационный период. То есть мы идем на хирургию, но определенный контингент мы просим использовать СИПАП-аппарат. Не длительно, то есть работы разные. Есть те работы, которые говорят о нескольких неделях, есть работы, которые по минимуму говорят о 1 или 2 неделях до и после. Недели, да. Но самое интересное, 2 недели. Я как раз делала сейчас вот такую работу, и она пойдет у нас на ноябрьскую конференцию, да, по сомнологии. Правда, она, к сожалению, будет онлайн-конференция. Я уже туда попросилась докладчиком, получила согласие, и через 2 дня получила на онлайн перевод себя, так что докладывать буду вот с этого места. Вот, получается, что действительно вот эту терапию мы тоже проводим до и после хирургии, но достаточно ограниченному контингенту, то есть группа вот этих пациентов, она у нас не очень большая. Но вот если мы все-таки говорим о хирургии, хочется рассказать такой опыт, да, новейший. Это австралийские ученые, по-моему, сентябрьская статья, наш, я думаю, может быть в переводе секретаря Российского общества сомнологов, но и оригинальную статью я читала. То есть брались группы как раз пациентов со средней и тяжелой степенью апноэ в хирургическую работу, причем хирургия проводилась разноуровневая, не только нёба, не только удаление миндалин, но еще и частичная такая корня языка. Ну, и причем там индекс апноэ был такой большой, выше 20 и так далее. И вроде бы работа выглядела хорошо, и результаты ее тоже выглядели неплохо. То есть все снизилось по индексу апноэ-гипопноэ, все снизилось по шкале сонливости, но выборка. Вот эта выборка проводилась таким образом, что исключались пациенты с ожирением, исключались пациенты с многими коморбидными заболеваниями. Самое интересное, что в нее вошли только те пациенты, которые были некомплаентны, то есть которые не могли спать в аппарате или отказались. Ну, которые не пошел аппарат уже, то есть попробовали, да, но не получилось. Да. Не получилось. И то же самое касается внутриротовых приспособлений. Те, которые по каким-либо причинам вот или отказывались, или то же самое не получилось. То есть мы говорим о выборке. Это те пациенты, которые, грубо говоря, отказались. Это те же люди, которые мне поставили, да, в бумагах своей росписи: я согласен на все, даже при тяжелой степени прооперируйте, и будь что будет. Более того, один из моих пациентов приехал еще когда, да, имплантации активно проводились. Приехал, сказал, что отказывается от диагностики, что хочет только импланты в небо, мало где их ставят. Поставьте импланты, я через 3 дня уезжаю в Африку. Вот так. В Африку с имплантами. Эти случаи бывают очень оригинальны.
вопрос. Вот если, ну, у вас же идет просто амбулаторный поток, ну, вот как там сарафанное радио, реклама и так далее, да? В каком приблизительно проценте случаев у вас хирургия, а в каком проценте случаев СИПАП-терапия приблизительно? Ну, здесь я четко стала брать на хирургию исключительно легкие степени апноэ и неосложненный храп. То есть, если, может быть, вот знаете, у нас в России, насколько я знаю, четких стандартов нет, и вот иногда балуются хирурги, и не иногда лоры, когда они берут и среднюю степень, хотя они все знают, даже знающие лоры. Вот. Но теперь вот в качестве, да, такого каких-то гарантий эффективности, это легкая степень и неосложненный храп. И вот если мы говорим о разделении, так как я лор и все-таки позиционируюсь как лор, ко мне все-таки большая часть приходит, наверное, людей, которые у себя подозревают вот это хирургический компонент, поэтому у меня, наверное, распределение идет 70/30. Потому что у меня чаще идут неосложненные и легкие степени. Естественно, в нашем городе есть другие сомнологи. И я уверена в том, что вот к ним как раз, наверное, в большей степени попадают пациенты, у которых уже может быть более серьезное осложнение, и которым будет инициирована СИПАП-терапия. То есть они уже на этапе входа, когда все изучили, вот я говорила об этой начитанности, насмотренности, они видят, что вот это может прооперировать, пойдем к ней. А если я вдруг выявлю вот эти серьезные ужасы, конечно, я скажу, что вот это оперировать не будет, она будет инициировать СИПАП-терапию. Я тут хочу кинуть камень в огород и, вообще-то говоря, сомнологов тоже. Потому что к вам, хирургам, вот идут, и они хотят отрезать, или, по крайней мере, хирурги хотят отрезать. Ну, в общем, так сказать, мнение там самих пациентов и хирургов совпадает, что давайте отрежем. У сомнологов же другой вираж, вернее, в обратную совсем сторону. Они даже по легким пациентам начинают назначать СИПАП. Это же сколько у меня было таких случаев, когда, просто такая конкретная ситуация. Приходит женщина, говорит: знаете что, у меня был стресс полгода, как-то я начала ночью задыхаться, что меня уже вообще сразу немножко в сторону гипервентиляционного синдрома и панических атак сразу так вот направила, да? Но она говорит: да, я еще и храплю. Но пообследовали меня, выявили у меня 11 эпизодов в час. Причем я смотрел заключение, из них 12, ровно 6 у нее обструктивных и 6 центральных. Сказали, центральных, да. Сказали: о, у вас индекс 12, вы скоро умрете. Без СИПАПа. Вот вы знаете, запугивание — это вообще не мое. То есть, с гипервентиляционным синдромом, в стрессовой ситуации, в тревожной ситуации. Ей еще СИПАПа делят. Маску. И вот она, значит, этот месяц мучилась с СИПАПом, пришла ко мне на консультацию с вопросом. Говорит: слушай, я без СИПАПа умру, но я и в СИПАПе умру, потому что мне такая жизнь не нужна. Что делать? В общем, конечно же, отменили мы этот СИПАП, полечили ей там обычное тревожное состояние и вылечили вообще человека. Вы очень вовремя это сделали, потому что я, когда присутствовала, когда мы еще могли куда-то ездить, и на конференции за океаном я посетила одну очень интересную секцию по СИПАП, по пациентам с СИПАП-терапией, но те, у кого параллельно шли какие-то психотерапевтические, да, когнитивно-поведенческая, может быть, терапия, то есть какие-то коморбидные состояния у них были. И были несколько докладов психиатров, которые говорили о том, что у пациентов СИПАП-терапии может происходить акцентуация на СИПАП-аппарате, и потом она перерождается в некоторую ненависть, да, сначала к вот этому инициатору страданий, это СИПАП, непосредственно машина, а потом на кого это все переносится? На того врача, который это все, к сожалению, не знает. Да, поэтому вот такие случаи ненужной СИПАП-терапии, у меня другие случаи. Ко мне очень часто приходят люди, которым неправильно были или произведены настройки СИПАПа, да, подавлением, или это люди, которые просто сами себе купили аппарат. Вот я решил, что у меня храп,
И я прочитала, что от этого лечит СИПАП. Я решил, что у меня апноэ, а в интернете реклама СИПАП. Я его и купил. А потом он приходит и говорит, сделайте что-нибудь. А здесь я уже его ограничиваю в этих возможностях. Я говорю о том, что мы занимаемся, у нас очень широкая линейка аппаратов, ну, насколько мне известно, самая широкая в Южном федеральном округе. Мы можем предложить 7 моделей аппаратов на пробу, потрогать, посмотреть, подержать в руках и так далее. Но все-таки их не 42, да, в мире, если я не ошибаюсь, что-то там за 40. А человек радостно мне выкладывает на рабочий стол в кабинете свою машину, или эта машина, допустим, начала 2000-х годов, что тоже, знаете, вообще уже забыли куда-то включать, как настраивать. Ага. И маски, кстати, с того же времени у этих людей хранятся, это особо радует. Но суть в том, что ты ничего не можешь сделать. А потом получается, что кто плохой? Не аппарат, не человек, который его купил в интернете, а все это вот в какую-то не ту сторону идет. Поэтому я люблю, когда вот все начинается пошагово, так, как правильно. Я так и объясняю пациентам, что, наверное, я здесь чуть-чуть зануда. Но зато эта зануда, она вот по такому ровненькому пути, шаг за шагом, приведет к четкому успеху, а не приведет к какой-то такой, знаете, неожиданности, что я пришел к пластическому хирургу, а у меня там что-то в другую сторону подтянулось. Понятно. Смотрите, давайте мы обещали, что мы, кстати, между прочим, уже 47 минут разговариваем. Да. И нам тут задавали вопросы. Друзья, мы обещали, что в конце поотвечаем. Если что, у вас какие-то вопросы есть, вы можете их позадавать. Мы сейчас с Людмилой, я прям промотаю в начало, потому что у нас тут уже были какие-то вопросики в начале, озвучу, и мы тогда поотвечаем на ваши вопросы. Так. Ага. Почему всю ночь прерывистый сон, а после пробуждения сильно бьется сердце? Но это, честно говоря, не совсем относится, может быть, вернее, чаще эта ситуация с бессонницей, с тревожным состоянием, хотя интересная ситуация бывает, что когда у нас апноэ сна и десятки и сотни эпизодов остановок дыхания, каждый из них заканчивается пробуждением мозга, а иногда, если длительная остановка, человек просыпается с ощущением удушья и выраженного сердцебиения, то есть это может быть апноэ сна. В любой ситуации нужно сделать соответствующее обследование, ну и, соответственно, поставить диагноз и дальше уже решать вопрос, потому что это симптоматику одну и ту же могут давать абсолютно разные патологические состояния. Вот вообще интересно, беспокойный сон, пробуждение среди ночи, разбитость с утра, дневная сонливость, снижение настроения может быть обусловлено храпом, апноэ сна, а может быть обусловлено депрессией. Да? Так что вот надо проводить обследование. Да, надо проводить обследование. Так. Как? Хочешь со мной спать? Да. Тогда пошли к врачу. Ну хорошо сказано. Хочешь со мной поспать? Ну пошли к врачу, полечим храп. Это ответ на вопрос, как привести его к врачу. Хочешь со мной спать? Да, слушайте. Точно. А еще под венец, так тем более вообще точно только через врача, да? Вы знаете, со справкой раньше было, а теперь с врачом. Да. Так, сейчас посмотрим, какие-нибудь еще вопросики будут. У меня в директ, можно я, извините? Вы, кстати, вам тоже задавали вопросы, да, вот те вопросы, которые вам задавали, можете поотвечать на них. Да, но я так поняла, что это вопрос больше касается вообще сомнологии, то есть соблюдают ли сами сомнологи свой такой некоторый режим, да, сна, гигиену сна, ну то есть сами мы как личности. В принципе, я хочу сказать, что да, лично я соблюдаю, потому что у меня есть такой четкий времязадаватель циркадных ритмов, это подъем утром и отвезти сына в школу. То есть вот этот времязадаватель – это утро, это не вечер, когда вы ложитесь спать, это утренний подъем, и поэтому, просыпаясь ежедневно к определенному времени, получается, что я, естественно, соблюдаю. Как Роман Вячеславович, надеюсь, что тоже. Да, на данный момент, ну, кстати, последние годы тоже. Если раньше я там много достаточно сам ездил к пациентам, ну, плюс я еще, в общем, в такой очень специфической конторе работал, Барвиха, а там высокопоставленные пациенты, и приходилось там и с ними ночью заниматься. Сейчас, слава богу, у меня свой центр там в центре Москвы, и я сам себе
начальник, и у меня есть подчиненные, которые уже по ночам работают, а я уже как-то больше руковожу. Так, добрый вечер. Насколько эффективны операции при неосложненном храпе? Устраняется ли храп полностью? Ну, мы уже, в принципе, рассказывали, но еще разок повторитесь. То есть эффективность считается высокой, если мы достигли уменьшения храпа на 70%. То есть если я вижу по вот этому датчику, да, представленности храпа или канюльному датчику, вот когда мы можем носовой, да, поток посмотреть, я вижу снижение, ну, до 4, допустим, 5-6%, это мы считаем успехом. Да, и на самом деле, да, полностью устранить невозможно. И порой проблема заключается не в том, что у человека мы снизили, а даже более того, я скажу, иногда ведь просто жалобы на храп – это порой желание одного из партнеров просто разъединиться. Вот вообще уйти в другую комнату и, в принципе, там не заниматься, не знаю, сексом, не спать в одной кровати. И вот тут порой, да, вообще почти 0, да, а человек все равно говорит, да нет, ты все равно храпишь. И, к сожалению, да, и такие случаи тоже видели, причем в обоих половых, таких гендерных представленностях. Да. Угу. Так, были панические атаки. В связи с карантином много отдыхала. Сердцебиение прекратилось, но стало слабо биться и просыпаюсь, не могу вдохнуть полной грудью. Приходится вставать, чтобы нормализовать. Фактически вы описываете тревожное состояние, гипервентиляционный синдром, когда у нас пропадает ощущение удовлетворенности вдохом. Единственное, что это не тема нашей сегодняшней передачи. Ну, если что, вы наберите в интернете гипервентиляционный синдром, и там масса полезной информации о том, как справиться. Есть такая даже программа, в Google Play можно скачать, антипаника. Антипаника. Наберите и прямо можете скачать программку, там много теорий, и как заниматься, как устранить этот гипервентиляционный синдром. Так, друзья мои, а давайте мы все-таки не будем сейчас говорить про бессонницу, витамины и так далее, об этом будет отдельно. Поговорим, если можно, о храпе. О храпе, апное, о тактике лечения. То есть давайте о чем-то об этом. Я начала храпеть во время первой беременности. Сейчас у меня большой комплекс из-за храпа. Сплю крепко, в 5 просыпаюсь сама, ложусь в 22, страдает муж. Как быть? Я не страдаю, муж страдает. Но тут нужно понять беременность, насколько женщина веса набрала. Вот иногда, да, а иногда можно просто поработать диетологом. То есть реально сказать человеку, сбрось там 5, 7, 10 килограмм, и храп исчезнет. И есть даже такая зависимость, что снижение веса на 10% от исходного уменьшает представленность храпа, вообще может просто храп исчезнуть, а степень тяжести апноэ уменьшается на 50%. Да, то есть, в общем-то, чрезвычайно важно контролировать вес. И по беременности я бы хотела добавить, что мы еще имеем дело же часто с ринитом беременных, да, вазомоторной. Мы говорим о назальных симптомах и, ну, вследствие выработки различных гормонов, плюс неба. Гипотония неба тоже мы можем наблюдать вследствие тех же гормонов. И мы здесь должны все-таки минимальное хотя бы лор-обследование произвести, чтобы уточнить не только, да, по весу ситуацию, тут скорее больше на апноэ, наверное, она говорит нам об апноэ, но и вот эту анатомию лор-органов, что там норма. Удостовериться в этом и тогда говорить о весе в том числе. Да. Не, а можешь иметь огромные миндалины. Кстати, мы об этом упустили, да? А вот какая у вас тактика? У меня недавно, помните, я вам присылал такую фоточку, да? Целующихся миндалин, да? А молодой мужчина, ему там еще 40 нету, а у него индекс уже почти 50. Со всей клиникой. Да, ну не давать же ему СИПАП. Просто миндалины послал удалить, и все будет хорошо. Причем вы знаете, что самое интересное, вот как раз люди с миндалинами, если там нет признаков хронического танзелита, но они часто есть, да, я должна сказать, но, допустим, мы имеем такую гипертрофию и говорим удалить, естественно, мы получаем отказ. И я получала желание инициировать СИПАП-терапию человеку с таким миндалином. А как раз у него я прекрасно понимала, что удаление миндалин в корне решит проблему, он никогда к этому не вернется. Но вот это само удаление органа, то есть вот именно переключить человека с той идеи, с которой он пришел, на что-то другое, вот это, наверное, важный компонент, и диагностика в этом очень помогает. То есть та, которую я имею, несмотря на то, что я, может быть, не чистый сомнолог, я вот на стыке этих двух специальностей, но благодаря этому я могу наглядно показывать, то есть я могу объяснять. Вот так.
Ну, я скажу, что да, это обследование часто убеждает человека, что вообще нужно этим заниматься. Потому что человек храпит, говорит, да, ну и плевать, что я храплю, пусть жена спит где хочет, да. А если я показываю реально, что у человека там 60 остановок дыхания в час, что он половину времени сна не дышит, и то, что у него гипертония, там он 5 раз за ночь в туалет встает, он потеет, он сонливый и так далее, это все обусловлено его миндалинами, ну, человек начинает догонять, Понимаю. если так можно выразиться, Да, что с этим что-то надо делать, а не просто да. там, большие миндалины. То есть, в Да. общем-то, это да, это позволяет объективизация картины, поставить степень тяжести и Ну, оценить естественно, реальный их прогноз. надо удалять. То есть, если мы видим вот такую в картину, как на фотографии, удаление, оно абсолютно прямым ходом и достаточно быстро приведет к полному купированию всех симптомов. Ну, почему появляется апноэ? Ну, такой очень серьезный ответ. А знаете что? Я где-то, у меня даже книжечка есть. Называется «Как лечить». Кстати, можете мне в директ написать, я вам пришлю эту книжку, она в PDF совершенно свободно распространяется. «Как лечить храп и синдром обструктивного апноэ сна». Или наберите в интернете «Как лечить храп и синдром обструктивного апноэ сна» РВ Бузунов, и вы увидите, что там можно скачать эту книжку и почитать все причины храпа. Ну, просто сейчас сложно их перечислять, их больше десятка. Но это ожирение, это большие миндалины, это смещенная назад нижняя челюсть, это проблемы с щитовидной железой, то есть много чего. Почитайте книжку, вы поймете. Ну а вообще, конечно, нужно, чтобы врач оценивал вклад каждой причины, потому что не мешает одному человеку иметь большие миндалины, ожирение, ретрогнатию, смещенную назад нижнюю челюсть, да еще длинный язычок. Да, и все в одном флаконе. Гипервентиляционный синдром. И гипервентиляционный синдром еще там же, да. То есть точно так. Это продолжает, девушка говорит, он иногда шутит, что от меня сбежит любовник. Ну видите как, тут да, это мужу, значит, это нравится, что это девушка, которая сказала, что храпит, да. Ну, смотрите как, если вас это беспокоит, обратитесь к сомнологу. Наберите, если вы в город, сейчас практически, ну, в любом крупном городе есть сомнологи, да, все-таки мои ученики, порядка 50 центров в России так или иначе делают сомнологические услуги, и любой крупный город есть сомнологи, которые могут обследовать и дать какие-то рекомендации. Вес был, сейчас я вешу 58 килограмм. Ну, еще раз говорю, если, был на 10 килограмм больше, да, ну, если это серьезная проблема, просто нужно сходить к доктору. И там уже определить причины, степень тяжести, риски, и что делать, и выбирать тактику. Еще раз только подчеркну, что вы идите не сразу к тому, что такая клиника монометода. Ну, когда вы пришли, а вам кроме СИПАПа ничего не назначат, потому что клиника только СИПАПами занимается. Или вы пришли к хирургу, а хирург только что-то отрезает, ничего не обследуя. Ну, понятно, что если он пообследует, все равно он отрежет, потому что он ничего другого не знает и не делает. То есть в этом смысле я там не оперирую, но у меня, по крайней мере, в клинике за стенкой сидит хирург, да, который вполне себе адекватно делает операции, если я сочту необходимым. Ну, вот это то, что я говорю иногда, может, оно звучит немножко режет слух, но я говорю, условно, мне все равно, что с вами сделать. Я вас как-то вылечу. То есть вылечу я вас через хирургию, вылечу я вас через СИПАП-терапию, вылечу я вас через, допустим, гимнастику мягкого неба, фармакологические препараты. Как-то я вас все равно вылечу, потому что по факту все равно я это же и буду делать. То есть у меня нет какой-то, ну, назовем это коммерческой заинтересованности, как мы это будем делать. Вот, потому что монометод, такой только один метод, вот и все. Да. И в этом смысле, да, в клинике должны быть возможности разных методов. Не ходите в клинику, где занимаются одним методом лечения. То есть вот я бы так сказал. Так, ну что, у нас осталась буквально минутка. Я тогда, Людмила, огромное спасибо, с вами очень интересно было побеседовать, и вообще вы грамотный хирург, я скажу, один из немногих лор-хирургов, который еще и сомнолог в хорошем смысле слова, то есть и обследует, и занимается СИПАПом, и все у вас так комплексно. Так что все друзья из Южного федерального округа, пожалуйста, если вы храпите, обращайтесь к Людмиле, она вам поможет. Ну и от вас, может быть, пару слов на прощание. Ну, я хочу сказать, что мне очень приятно было сегодня в эфире. Я назову Романа Вячеславовича, наверное, несмотря на то, что он говорит о том, что ему уже такие крайние случаи приходят, когда уже вот все развели руками или уже довели человека до ручки, условно говоря. Вот его можно назвать деликатным сомнологом. То есть у него нет такого, что а вот с плеча мы сейчас вам вот как нанесем удар и все.
он очень распутывает все эти истории, то есть вот в хорошем смысле вы педантично подходите к каждому пациенту, но самое главное, что помогаете деликатно. Вот это очень важно, мне кажется, сейчас. То есть нет вот такого контролирующего варианта. Это какие-то партнерские, наверное, отношения с нашими людьми, нашими больными и пациентами, и это важно. Сейчас, мне кажется, это значимо. Хорошо, огромное спасибо. Я эфирчик сохраню, его можно будет потом посмотреть в записи, если хотите у себя тоже выложить. Но еще раз большое спасибо. Да, до свидания. До свидания.